Эта история началась в конце прошлого года. Министерство обороны Украины купило для наших военных почти 1200 квартир по всей стране. На это потратили 800 миллионов государственных гривен. И для тайны, что на данный час Министерство обороны финансируется, финансируется в обсягах на бату больше, чем это было там по предыдущие руки. Направо-налево деньги раздавали компаниям, которые имеют отношение к очень серьезным людям. Вот, например, Минобороны сделала выручку в 35 миллионов гривен некой Татьяне Кривобок, то есть жене следователя Генпрокуратуры Юрия Кривобока. 25 миллионов гривен, например, получила ТОВ «Строительная сервисная компания Украина», учредителями которой являются люди, связанные с благотворительным фондом Михаила Гаврилюка. Живы скромненько, кусай поменьше на довше хваты. Еще 30 миллионов гривен получила компания «Интергурстрой-2», которую основали Лидия Притика, жена Дмитрия Притики, экс-нардепа партии регионов, который раньше был главой высшего хозяйственного суда. Также основателем Интергурстрой-2 является некая Людмила Косенко, которая прописана по тому же адресу, что и адвокат Игоря Зварыча Владимир Косенко. Тем не менее, все были довольны. И руководство армии, и сами военные в том числе. Вот, например, на этих кадрах, снятых в Одессе, военные получают ключи к 58 квартирам от самого министра Степана Полторака. В ухоженном доме опрятные поместья, с ремонтом и поклеенными обоями. Как такому не радоваться? Майор Майстренко Виктор Васильевич. Но, увы, в других регионах жильем для военных не так все гладко. Кто наживается на жилье для военных? Я надеюсь, мы снимаем. Добрый кабру, друзья. Не Сколько миллионов бюджетных денег украдено фирмами с криминальным прошлым? 10 тысяч гривен за квадратный метр, но даже ведь э, нонсенс для места обоснованного места Львова. А также почему власть делает все возможное, чтобы сдавать миллионные тендеры нужным фирмам? Они знают, что в четвертом квартале нас загоняют в тупик в том ракурсе, что мы газа не берем и купляем, або мы повертаем гроши. Смотрите прямо сейчас. Добрый день. Добрый день. Игорь – полковник и служит уже 23 года. Это его первая служебная квартира. Вы, в принципе, видите, я покажу, сейчас, что нас Я у нас все, я но заехать сюда со своей семьей он, как видите, не может. Нам Хочем в нормальное, чтобы сверху на голову ничего не текло. Стены потрескавшиеся, потолок уже течет. Ну, видно, что есть потеки, и вот тут проезжает и вот, а -то он Если и вот тут палочка, и все, все им пухается. На кухне какая-никакая плита. Это вот так, для четырех человек. Две комфорки, ну, видят, трошки складно а не готовят для семьи, для четырех человек. А вот ванная вряд ли выдержит свое предназначение. Ванная с плитой шикарная, видите, вот, вот на таких. У нові падає Витяжка з ванни йде в туалет. Ідемо я вам покажу далі. Витяжка з ванни йде в туалет. А з туалету в сусідню кімнату, в сусідню квартиру до сусіда. Витратили вже 15 тисяч і ще нічого взагалі, в принципі, нічого не зробили. Даже пол и тот язык не поворачивается назвать нормальным. Он без плинтусов, а вообще как со времен Второй мировой. Похожая ситуация с новой по документам квартирой Атошника Андрея. А а Здесь тоже треснувшие стены. Они уже треснули, да. Я приходил, когда я ордер, того не было. Это буквально за месяц часу. Дивіться, несуча стіна. А вдобавок ще й нет цвіта. Майже кожна розетка чи включатель десь там провода попутані. І як тільки включив світло, воно вибивало. Ну і з цим він как-то справився. Сам отремонтував розетки і купив нові двері. Взагалі закрити, потім підважувати треба, щоб відкрити. В квартире военного Игоря ситуация еще хуже. Здесь из кухни украли батарею. Зайшел сюда, в окно разбито, батареи нема. Ну так и где. Трохо мусора было, сам выкинул через окно, повозили, трохо поминусили. Семей, которые получили такие убитые квартиры, в этом здании 16. Впрочем, судить об их состоянии можно и по виду дома. Почерневшие колонны, треснувшие стены и никакой придомовой территории. Здесь вообще когда-то был дом престарелых. А теперь главный вопрос. Сколько, по вашему мнению, государство заплатило за эти 16 квартир? Никогда не угадаете. Почти 9 миллионов гривен, то есть по 10 тысяч за квадратный метр. 10 тысяч гривень за квадратный метр, но даже э, нонсенс для міста областного значит, міста Львова. За такие деньги можно легко найти квартиры во Львове. А квадраты в маленьком селе Липовка за 30 километров от города Льва, где и находится этот дом, вдвое дешевле. Кто же отмыл государственные деньги? Выражает цинизм чиновников, которые надали освоить державні кошти, забезпечивши неякісним житлом за заявно завышенным цінами. Одна из компаний, которая выиграла тендер на продажу вторичного жилья для Минобороны, называется УТГ. Фирма зарегистрирована в городе Стрый по адресу Гробовецкая, 5Б. Кстати, это в 200 метрах от местной военной части. Идем в гости. Без вікон та без дверей. Ось як виглядає офіс компанії, який Міністерство оборони України виділило 9 мільйонів гривень на житло для наших військових. Здание напоминает руину. А единственное здесь, что имеет отношение к строительству, это державый экскаватор. Но снимать его нам не разрешают. Мы надеюсь, снимаем. Добрый камеру. Не снимай только. Этот человек представился Михаилом. Он очень похож на брата руководителя компании УТГ Андрея Урумяна. Он тоже работал над домом в селе Липовка. То, -то материалы внутренние шпаклевки, то все типа явозы. И он считает дом в отличном состоянии. А что там не будет? Когда мы начинаем перечислять проблемы в квартирах... и сами вытяжки. Там одна вытяжка, как вытяжка, которая в, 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 в туалете, она выходит в квартиру другого человека. Михаил переходит на грубости. Ты кто? Я журналист. Представься. Я не знаю, кто вас сюда пригнал. Нас активы. никто не пригнал. И отправляет нас к другому управляющему компании УТГ Руслану Сикеле. Все основные вопросы решает... Сикела. Он сын Любви Сикелы, которая руководит УТГ только по документам. У себя на Фейсбуке Сикела пишет, что работал экономистом в Львовском городском совете, но в мэрии это опровергают. А сейчас Руслан трудится в общественной организации ⁇ Наступ ⁇ В телефонном разговоре он убеждал, что этот дом в полном порядке я вам гарантую, что в будинку, в стене, нигде где трещин нет, не может быть. Линолеум там, скажем так, постельный тоже не очень хороший. Он нормальный постельный? А цена 10 тысяч за метр вполне справедливая. Ну, вы проходите за 10 тысяч гривен? Це, це проведення до жилого стану з тих грошей, які, які воно було. Я думаю, що воно там зробило проказ. В інші гроші ми про реально воно поне влади. А, а, Таким лінольом є е, туалет, ванна, все все є. Формально компанией УТГ руководит некий Леон Урумян. Но реально дела ведет его сын Андрей, связаться с которым у нас не вышло. Еще бы, в западном регионе этого человека давно знают как афериста. По там, кто такие? Почти 10 лет назад его компания провела аферу, которую называли «Стрийский элита-центр». Простыми словами, его строительная фирма кинула 60 людей на квартиры общей стоимостью около 2 миллионов долларов. Как злочину, даже с укладанием этих договоров, это что не меньше можно было бы разглядать. А так за коштами людей в особливо великих размерах. Дом, который заморозили в таком виде, как на этих фото, обманутые люди свели своими усилиями. И вот как он сейчас выглядит. Люди ще раз кинули гроші, зробили нову кошторисну документацію, добудували цей будинок. І аж в 16-му році переважна більшість людей отримали право власності на ті свої квартири. Звісно, що 2 мільйона доларів їм до сих пор ніхто не вірну. Ні будівництва, ні завершення будівництва, ні повернення коштів. Похожую схему по перестраті бюджетних средств. уже разоблачили в Днепропетровской области. СБУ выкрыло дельцов, которые вместо строительства нового дома выкупили старый недострой, в котором и выделили квартиры военнослужащим. Такая самая ситуация у меня была в Днепрозерженске. Новый будинок и через дорогу недобудованный будинок. Как вы думаете, что мы купили? Недобудованный. Экспертиза установила, что жилье не соответствует государственным строительным нормам, а реальная стоимость квартир в несколько раз ниже. Таким образом, горе-застройщики оприходовали 21 миллион бюджетных гривен. В данный час мы имеем более, если не помню, 6-7 криминальных проваджений по таким вот э -э закупили за ответами мы пришли в финансовый отдел Министерства обороны Украины, где от момента скандальных закупок сменили несколько начальников. У меня уже четыре начальники с момента, когда началась закупка. Новому мы рассказали и даже показали проблему по регионам и в селе Липовка, чем его не очень удивили. НПО цена и была 7. Но там все 4. Может, 4. В прошлом году Министерство обороны покупало квартиры по странной схеме. По рекомендации Министерства регионального развития. по постанове обмежения по предбанию житла, Приходилось нам брать из квартиры, вот так вы говорите, в районе 10 тысяч гривен. В этом году конкурс на закупку хотят проводить уже иначе, отталкиваться от реальной цены. Кто даст наиболее выгодную, того и тендер. Впоследствии это даст возможность покупать готовые квартиры уже, например, во Львове, чем в той самой Липовке. Мы ставим ущику Нуартис, э, Львовская область, э, 9700. Это самая высшая, которая может быть в этом районе. А пока печальной ситуации с жильем для военных остается только перечислять. все такие риски мы не могли пересматривать. Несколько миллионов гривен застряли в банке «Крещатик», где лежали деньги владельца квартир для военных в Одесской области. Это Ильичовский Черноморск, в Одесской области, где загорели деньги у продавца в банку «Крещатик», которые поклали, а кошти перерахованы в полном обществе. Будоражит ситуация с квартирами и в Донецкой области. Даже здесь, на огневом рубеже, ловкие дельцы наварились на жилье для наших военных. Донецкая область – 9 тысяч у нас там здійснюється будівництво, у нас там можно проконтролировать этот процесс, у нас дуже багато забудовників туда зайшло і там вони дійсно будують. Все розуміють, що в Артемівську на даний момент квартири стоят 200-300 доларів, Никто ніхто їх покупляти не хоче, там ніхто жити не буде. Как наказать пиявок государственного бюджета? Если вспомнить ту самую Липовку, выговор получил только один человек. Заміститель начальника главного квартирно эксплуатационного управління воожених сіл України полковника Сакова його просто уволили. Полковника Сакова Петра Васильовича відповідно до наказу міністра оборони України по особовому складу від 22 квітня 2016 року звільнено з військової служби. Для міністерства оборони всі ж ні не, не таємниця, що на даний час міністерство оборони фінансується в обсягах набагато більших ніж це було там. Попередні роки. Недобросовісних застройщиків наказати ваші що За заполучені адкати, ані легко відкупаються від судібних ісків. Якщо забудовник отримав на квадратному метрі в два рази більше коштів, ніж воно реально стоїть, то в нього є гроші на юристів. Остается только надеяться, что новые торги, которых с дня на день откроют, выиграют честные компании с хорошей репутацией. Они знают, что в четвертом квартале нас загоняют в тупик в том ракурсе, что мы за обязаны або берем и купляем, або мы повертаем гроши. Тогда нам говорят, что Шановные, вы не использовали, у вас деньги были. А полмиллиарда гривен все до копейки пойдут на квадратные метры для наших воинов. Сейчас выделено 587 миллионов и 100 миллионов в резерве, за которых мы планируем порядка 350-400 миллионов в на закупки. Потому что строить уже в теперешней четвертом портале мы не можем. А пока Минобороны и фирмы-прокладки не боятся злоупотреблять нищетой наших военных. За бешеные деньги служащим покупают жуткие квартиры, потому что знают, те и на том скажут спасибо.